Вот. 23 ноября. Время 16:58. Накрывает циклон. Сегодня вечером возможно метель. Сейчас зона сильных осадков подходит. С отражаемостью 57 дБз. Интенсивностью 20 мм в час снегопад. Вон. Я думал табак, а вот снег и усилился. Вон снова хлоп. Вот. Такой вот снег. Сильный достаточно. Было тут все сыро, сейчас уже все заснежено. Просто, блин. Ну, почти сантиметр точно есть. Но это еще не конец, это только начало просто. Самые сильные осадки уже будут, когда потемнеет. А сейчас только начинается. Налипание тоже мощное. Уже можно говорить, это метель, ребята. Гляньте, что происходит. Сказка настоящая. 1,3 сантиметра снега. Это еще мало, но все же. Очень даже сильная метелица. Шквал уже есть. Снег где-то гонит ветром, да. Прям видел, где-то тут гонит ветром его. Но это так временами. Сейчас он утих снова. Капец. Вот тебе снегопадище какое. Налипание очень сильное. Мой брат говорит, поэтому не обращайте внимания. Потому что, блин, поняли. Вот это да. Сказка какая. Первая метель этого сезона. Снег неимоверной интенсивности. Ничего не видно вообще вдоль поля. Вдоль улицы тоже не видно. Часа полтора назад снега практически не было. Особенно на дороге. Была слякоть, а теперь уже все в снегу. Я, значит, почистил дороги, уже их снова замело. Прям за пару секундочек. Пока сейчас нет смысла чистить. Снег очень сильный. Вот это дает.